Очевидно, встановила ми зв'язок з Ленуром Іслявим. Іслямовим. Нагадаю, що він є головою координаційного штабу продовольчої блокади Криму. І е, сподіваюся, що зараз ми вже зможемо з ним поговорити. Отже, Ленуре, добрий вам вечір. Вечір добрий. Хотіла би зараз зрозуміти, якою є ситуація на адміністративному кордоні. Знаємо, що вже ну майже місяць вже триває продовольча блокада. Я вже встигла коротко сказати, нагадати про те, що триває енергетична блокада. Отже, скільки людей зараз беруть участь, наскільки готові до холодів, і взагалі якою є підтримка і місцевих мешканців в тому числі. Мы, конечно, здесь уже, нас уже больше 550 человек, и люди все прибывают и прибывают, люди размещаются, ставим еще дальше палатки, еще берем еще больше, если в округе уже у нас не осталось баранов. Сейчас мы здесь еще ищем, ищем уже баранов по стиль области, чтобы накормить людей. Но э, нас сразу это одно. Вот сегодня мы сделали прямой эфир с Крымом mm -hmm. и сделали прямую линию. Это, эта линия была на телеканале ТР полтора часа. И мы э, получили, ну, наверное, если, если так скажу, больше 150 звонков с Крыма. И ну, с Украины тоже звонили именно с материковой, э, звонили, ну, может быть, звонков 10. Те, которые говорили о том, что вам, с крымским пасарам, э, мы не смогли вас помочь, не смогли как Украина вас спасти. И то, что вы делаете, э, мы вас полностью все поддержим. Это говорила материковая Украина. А с Крыма люди звонили и говорили, когда вы отключите свет, когда вы отключите газ, как, когда вы вообще закроете все, чтобы вы нам держите, чтобы вы закрыли, мы ко всему готовы. Мы даже крохи будем есть, но чтобы вы все выключили, чтобы ничего не осталось. Сделайте так, чтобы нас освободили. Пусть Украина поднимается. Это звонки были с Крыма, их очень много было. Звонил весь Крым. Звонили русские, звонили украинцы, звонили крымские татары, все звонили. Дети, дети читали стихи нам сюда, в эфир. Те, которые их там напитали, деньги не собирались возле телевизора, mm -hmm. звонили, это был просто какой-то драйв, мы планировали 30 минут это все растянулось на полтора часа. А чи ми можемо вже говорити по кількості? От, наприклад, сьогодні е, така інформація з'явилася від Рафата Чубарова про те, що зупиняють абсолютно всі вантажівки, і навіть якщо це президентська продукція, мова йде про е, кон концерн Рошен. Е, що так навіть спочатку цієї продовольчої блокади були зупинені фури саме з цією продукцією? Загалом, чи можете вже підсумувати, скільки було зупинено, і от за час дії? Мы считали в первые дни, которые мы стояли, в первые дни мы насчитали, где-то порядка 20 миллионов долларов была продукция. В том числе была продукция корпорации Роше, которая четыре, четырьмя фурами везла скрыт. Uh -huh. Но здесь, с ними было проще всего, потому что машины такие были серьезные, что мы с ним подошли и сказали, что ну, где запрещен. Они, по-моему, день или два постояли, я уже это не помню, где-то даже больше дня что-то постояли, они там кому-то звонили, звонили, звонили. Потом э мы ждали, что нам начнут звонить что-нибудь из службов. Мы были к этому готовы тоже, но никто не позвонил. Мы маршпуру развернулись, ну, почти одним из первых и уехали. То есть дальше, дальше уезжали уже крымские татары, которые были водителями с форами. Самое-самое такое, кто уезжали, это, конечно, за... -за, -за Западная Украина, которая очень долго проехала, чтобы приехать в Крым, там везла мороженое, там везли яблоки Западной Украины в Крым. И с было, сложнее, потому что эти, эти люди только проехали и потратили деньги, и хотели въехать в Крым, чтобы торговать. Хотя это было для нас очень непонятно, для Крыма, там, как могут в Западной Украины поддержать оккупантов. Ну, такие тоже люди есть, люди разные, Украина разная, поэтому мы не огорчаемся сильно по этому поводу, думаем, что это был такой момент. Но дальше уже было интересно, то есть куры э, пытались перегружиться в, в бусики и обойти нашу блокаду бусиками. Вы нам знаете это, да? Mm -hmm. Мы это тоже остановили, конечно. Мы потом начали водить легковыми машинами, э, используя автомобили такси, э, такси люди такое предприимчивые. Поэтому они грузили несколько человек с вокзала, и там родственников своих, несколько в картошки, и таким образом пытались перевести на полуостров как можно больше картошки. И, там продуктов вообще. Но это мы тоже быстренько вычислили, потому что мы видим, сколько, сколько раз машина выезжает и въезжает на полуостров. Мы стоим прямо на границе. А Очень вот Но... Очень для, для нас, когда мы видим киевские номера, люди ездят на дорогих машинах, таких дорогих костюмах, и они тоже едут на полуостров. Ну, с несколько это более-менее понятно, но с Киевом или там с Харьковом, там, как и так, нас, конечно, очень огорчительно это все видеть, что люди все-таки рассматривают Крым как для отдыха. И для нас, конечно, это как... Можна мати на Лануре. Я хотіла ще у вас питати. Ще на початку жовтня Мустафа Джумілів говорив про те, що є інформація про переміщення вантажів до Криму морем. Чи взагалі такі випадки продовжуються? Тому що Державна прикордонна служба спростовує такі заяви. Да, я вам сейчас скажу, как это делается, я могу вам же это уже объявить, если вот ну, Максана это еще не знает, я вам скажу. Э -э они делают так, они выходят в нейтральные воды, соответственно, и вот, -вот то, что Ильменит, который идет на завод Титана, сейчас вот мы его отслеживаем. Э -э Часть груза уже стоит в Севастополе, изяки Титана, и через турецкую компанию, мы знаем через какую, сейчас собирают такой вот паром для того, чтобы экспортировать с Крыма как они делают? Они выходят, заходят в нейтральные воды, корабль, допустим, с Одессы, с Выходит в Одессы, имея на руках двое документов. Для того же, для мытья, что он показывает, что он идет, допустим, водов. с водой. А на самом деле выходят в нейтральные воды, и в нейтральных водах отвечает систему отслеживания кораблей, так называемая, вот, ида, система, так называемая. Он ее выключает, и дальше он уже через нейтральные воды уже заходит получается в оккупированные территориальные воды России, получается, да, входит туда и э, заходит в Севастополь, разгружается в Севастополе, обратно потом выходит э, в эту же точку почти, и тут опять включает свой сигнал, который у него есть на корабле, и дальше он уже идет в складовку. И получается, в принципе, таможня э, это понимает, потому что там только то не поймет, что в складовке именить не нужен. Или где-то там еще что он нужен только в Крыму, потому что там работает только титан, и, и на этом титане производят всякие титана на этом заводе. И поэтому, то есть это невозможно без коррупционной составляющей. Поэтому э, вот сейчас еще пока, пока только разрабатывается этот проект, там готовятся, мы знаем этих людей, которые это готовят. Другое дело, что мы, как только будем иметь сигнал, что этот корабль выходит, я специально это говорю в Сирии, мы готовы к тому, чтобы мы, э, и одесские патриоты у нас тоже здесь есть, которые, выйдут сюда, и мы отсюда выйдем сюда моментально, и перекроем это, эту возможность. Мы отслеживаем. с Николаева мы эту тему уже закрыли, Николаева такая же история была. Сейчас Крымский Титан у нас находится на оккупированной территории, и он так, в такой же блокаде находится, как все остальные предприятия там. Тобто, все, що поставлялося на сількової частині України, ми туди все заборонили. То есть, нет к продуктам, к к сырью у пусть, якщо Росія така багата зона і така вичатина, пусть на камні неба, які хотіли отримати кримчатання, пусть вона їм відправляє на голову. Я от хотів уточнити, те, що ви розказуєте по цій схемі по переміщенню вантажів до Криму морем, виходить, що державні прикордонні служби все це прекрасно розуміють, але. Дозволяете. Ну, мы, же, мы же сами понимаем, какая у нас держава, мы же понимаем, это и понимают я оккупационные власти. Uh -huh. мы, весь мир объявил блокаду в Крыму, весь мир включил санкции против Крыма, а сама Украина, ради которой весь мир собрал, собрался ввести санкции, ввел санкции и начинал торговать с Крымом. Это в какие рамки входит вообще, это вообще что такое? И, и сейчас вот мы, полтора года торговали, доторговали до за того, что уже мы встали уже прям сказали, хватит, сколько можно, у нас есть честь вообще в конце концов или нет, вы что делаете? Или та же самая история с электроэнергией. у нас территорию отняли, крымские татары сейчас остались там на оккупированной территории. Мы ничем им помочь не можем. Мало того, мы создаем им проблемы по, по разным свидетельствам о рождении детей. Мы не можем им оформить, говорим, вот через суд только. Они не могут участвовать в выборах. Они не могут нормально нормальной медицине подключены быть более-менее. То есть они здесь правные остались, и Украина ничего не делает для того, чтобы вообще, чтобы эти жители почувствовали, что мама здесь, что мать о них должна заботиться. Вот сегодня звонили украинцы, очень несколько звонков было таких, они, сказали, они говорили, они просили прощения у нас, у Крымских татар, от имени Украины, они говорили, мы вас просим прощения, мы не смогли вас спасти, мы как Украина не смогли вас защитить. Извините нас, простите нас, ради Бога. Пожалуйста, если вы, когда освободится Крым, хотите, оставайтесь с нами, хотите с нами независимо, присоединяйтесь кому угодно, но мы вас простите нас. Это на для слез нас всех завело здесь. Вот, вы все активисты, здесь люди, которые прошли ото, которые тоже с нами здесь в штабе, и у всех наворачивались слезы от этих слов. Действительно, Украина не согласна спасти этих э, наших громадян, которые остались в uh -huh. Крыму. Да, Ленура, я ну, не могу. Сейчас, мож... сейчас мы можем, uh -huh. мы это, сейчас должны это сделать, что ли? мы сейчас должны сделать. Пусть это будет эмоционально, пусть это будет как-то по-другому. Но если громаду мы не поднимем, и влада не справится с тем, что на самом деле как бы должна сделать. Она должна вернуть Крым. Не может, значит, мы сами, как граждане, должны это сделать, сами встать. Угу. Ленуре, не можу не спитати про енергетичну блокаду. Розпочалася вона да. з цього тижня, і фактично на даний момент виправте, якщо я неправильно говорю, про те, що з чотирьох ліній працюють наразі дві, і ще дві продовжують передавати електроенергію на територію Кримського півострова. Це так і скільки наскільки довго буде да. тривати ця блокада? Малі наші прокажу, наче вже, вже не получають електроенергію. Не получается. Понятно, что для Украины и для компании Укрэнерго это не так все просто, сейчас остается. Ей приходится э, в эти перетоки э, совмещать, там э, падает частота э, света, и украинцы к этому будут, будут готовы. Потому что, когда мы пробим эту энергетическую блокаду, будут определенные верные отключения по всей Украине, в любом случае будут. Потому что, если это не сделает влада нормально, собравшись волей, силой воли, и сделав это в плановом режиме, все, делаем это мы, активисты здесь, э, нашего крымского майдана, вот отсюда мы это сделаем. Мы, у нас для этого хватит воли, и мы не боимся на самом деле ни санкций, ни каких еще последствий после этого. Нам нам гораздо важнее, чтобы мы потом своим собственным детям сказали, что мы в 600 момент тяжелый, когда была вот, Украина в таком состоянии, когда была страна в таком состоянии, народ крымский отарский был в таком состоянии, мы не сидели дома на диванах или в теплых, светлых кабинетах, а сделали это дело для того, чтобы вернуть честь свою утраченную. Вот для этого и Родину мы должны вернуть, потому что Родина, могилы наших предков, которые там к Крыму остались, это, это, гораздо важнее для нас, чем наши жизни собственные. И наши диваны теплые, которых, и жены, которые находятся у нас рядом с нами, это не важно сейчас, важно вернуть честь. Чтобы мы говорили, что мы честь имеем. Лануре, тут просто ще було таке припущення щодо саме енергетичної блокади, що в будь-який момент російське керівництво може е у відповідь на розпочату саме енергетичну блокаду зупинити потяги з вугіллями. Ми ж знаємо, що вони продовжують курсувати з окупованої частини Донбасу до України саме е через територію Росії. і От, власне, можуть далі це таким чином ну просто зупинити цю блокаду. Ви, що ви думаєте відносно такого припущення? Я серьезно к этому не отношусь. Я абсолютно никак. Это никаким образом серьезно к этому не отношусь, потому что мы здесь стоим не для того, чтобы там думать про какие-то там вещи, которые там будут оттуда или оттуда. Каким-то образом у нас абсолютно. Мы стоим, потому что мы воду в и силу для этого. Все. Все остальное, все, что собирается делать, сегодня над нами летал русский пилотник. Улетел потом дальше на арабатскую стрелку. Ночной, видимо, тепловизором летал. Вот вы сегодня наблюдали. Хотя мы говорим, что это административная граница, но она в э, но она, она, она должна работать как настоящая граница, потому что у прикатоников у нас должны быть, или летать и дефиловские, должно быть так, чтобы никто над нами не летал здесь. Потому что здесь, э, здесь должна быть длинная Украина, здесь должна защищать свои территории. Хватит уже нагибаться, сгибаться и говорить, что мы какие-то вот еще пока слабые. Нет, надо стараться. Как вы скажите, скажите, пожалуйста, там просто уже сейчас холодно, и знаем, что там и наметы вас продолжают залишаться на административном кордоне. Как, в целом, вы до холода? Знаете, здесь говорят так. Вот в этом месте, мы стоим, там бывает три вида ветра. Это средний ветер, сильный ветер и очень сильный ветер. Здесь не бывает безветренной погоды. Здесь всегда ветер. Поэтому Поэтому самое слабое, конечно, значит, вот то, что мы здесь э, на ветру находимся, у нас не хватает дров. И, и буржуйки, вот это вот. Э, конечно, если сейчас кто-то слышит ваши эфир ваш сейчас, мы не откажемся от помощи, если кто-то нам приведет дрова. Как э, Я не знаю, как же обратиться к людям, но люди привозят нам дрова, но нам недостаточно, конечно. Если кто-то может помочь нам... Ну я думаю, ті, хто захотіли б, захочуть допомогти, вони вас почують. Дякуємо вам. Говорили ми з Ленуром Іслямовим, головою координаційного штабу продовольчої блокади Криму. Говорили правда не лише про продовольчу блокаду, також і енергетичну.